Всем привет! Я Лена Бик, известный стилист по прическам в Варшаве. Я собираю не только знаменитостей, селебрити, известных блогеров, но также и обычных девушек и женщин, потому что каждая из нас достойна хотя бы один раз в своей жизни почувствовать себя богиней с шикарной укладкой на миллион. Но так было не всегда. Я работала токарем, секретарем, инженером. Как видите, мой путь очень разнообразный, и я хочу вам его показать, особенно если вы только начинаете, чтобы вы убедились на моем примере, что не бывает сразу все так гладко. Поэтому присаживайтесь поудобнее, и я начинаю свой рассказ. Все начинается с семьи. Я родилась в селе Курганской области 21 марта 1994 года. Мою маму зовут Гуля, и все, кто знает нас лично, говорят, что я вся в нее. Такая же красивая, добрая и заботливая. Она работала в больнице медсестрой, брала ночные, дневные смены для того, чтобы я ни в чем не нуждалась. И поэтому у меня есть вторая семья. Это моя тетя Катя, сестра мамы, и ее муж дядя Марат, у которых я оставалась огромное количество времени, особенно в своем детстве. И я четко помню свой первый случай успеха. Это был вечер, я была дома у тети Кати с дядей Маратом, все смотрели телевизор, мне было скучно, мне было, наверное, лет 5. Я вышла в коридор и увидела, что на трильяже лежат пара синих бантиков, и я подумала, дай-ка попробую заплести себе косички, а до этого меня всегда заплетали. И у меня появилось такое дикое желание попробовать именно с этими бантиками. Я заплела, вышла так в зал и показала, говорю, смотрите, мои первые косички, покрасовалась. И помню, что даже мне похлопали тогда. Мой брат Альфир учился в городе, это их сын, и он привозил мне всегда самые новомодные штучки. Это были крабики для волос, разные резинки. И я помню, тогда только появилась такая резинка, знаете, волосатая. И он мне ее привез, и я была самая модная. Напишите в комментариях, если вы знаете такую резинку, если у вас тоже была такая. Их дочь Лиля всегда ходила с роскошными, длинными, черными, густыми волосами, заплетенные в косу. И ее знали просто все по этой косе. И запомните ее, потому что она сыграла очень важную, ключевую роль в моей жизни. Сейчас я вам буду рассказывать свою историю, и вы прям увидите, как менялись мои приоритеты, когда я училась, как менялись мои цели и взгляды на жизнь. После 9 класса я поступила в колледж в Челябинске, училась на технолога машиностроения, и у меня практика была на заводе, на ЧТЗ. Кто из Челябинска, те знают тот завод. И я работала там на токарном станке, на сверлильном станке. Я никогда не забуду этот цех, где была дрявая крыша, где были лужи повсюду. Приходилось ходить либо в старых кроссовках, либо в резиновых сапогах, просто чтобы не заляпаться и чтобы тебе не было холодно, потому что не было ни отопления, в общем, никаких условий. И тогда я мечтала, что вот я отучусь, и я буду работать на предприятии Конор в Челябинске, потому что там было более престижно для меня. Я закончила этот колледж, получила разряд, что я являюсь токарем первого разряда. Представляете, я была так горда собой, так просто восхищалась и думала, что все, я буду работать на Коноре. После окончания колледжа я решила пойти на вышку, но думала, что пойду на заочку. Подала документы, сдала ЕГЭ при поступлении в университете, сама готовилась. Я, честно говоря, я помню, как я готовилась. Я работала летом секретарем в этом же колледже, и я помню, что в перерывах я решала вот эти вот примеры, физику, математику, ЕГЭ, вот эти задачи. И я сдала ЕГЭ, причем я набрала около 190 баллов. Для меня это был шок, потому что это было просто невероятно. И я прошла на бюджет, на очную форму обучения в ЮрГУ в Челябинске. Это очень престижный университет, это главный технический университет Урала. И, конечно же, я прошла на все, куда я подавала. Заочная форма была платная, а очная бесплатная. Ну и, конечно же, я решила, хорошо, буду учиться очно. Но тогда для меня это был стресс, потому что опять учеба, я теряю своих прежних друзей в колледже, здесь какие-то новые люди. Ну, вы знаете, как смена окружения, это всегда такой стресс. Но
все пошло хорошо, там практика уже была почище, не такая, как в колледже, я уже была там в качестве помощника инженера, то есть все было хорошо, чисто, уже на другом предприятии. И тогда я мечтала, что я буду работать уже в Екатеринбурге, в Униматике, это было такое предприятие, куда я стремилась, потому что там станки с ЧПУ, все классно, очень перспективное предприятие. Параллельно своей специальности инженер-машиностроения я поступила на факультет иностранных языков на переводчика в технической сфере, то есть я училась сразу же и там, и там. Это все было в ЮрГУ. И как-то раз, гуляя вот по этому факультету иностранных языков, я обратила внимание, что на стене висит плакат по обмену, программа обмена студентов Work and Travel. Я заинтересовалась, потому что можно было полететь в США на лето, поработать там, получить опыт, тем более опыт английского языка, заработать денег. Это вообще классно. Но я думала, что мама меня не отпустит, потому что я ее единственный ребенок. Я с ней поговорила, убедила, что я уверена, я хочу. И она мне доверилась, она меня отпустила. Я уговорила своих подружек, своих одногруппниц на этом же факультете иностранных языков. Это Алина, Арина, привет вам, если вы смотрите. И мы все втроем полетели туда. И, конечно, эта поездка просто поменяла мои взгляды на жизнь просто в корне. Мне кажется, если бы этой поездки не было, я сейчас была бы другим человеком, возможно, и работала бы инженером, как это и предполагалось. Это был 2017 год, штат Нью-Джерси, Кейп Мэй, самый популярный ресторан The Lobster House. У меня тогда уже был Инстаграм, и я туда грузила косички, которые заплетаю. То есть это было мое хобби. И своим девчонкам даже в самолете я им заплетала косы, пока мы 9 часов летели до Америки, потому что это очень далеко. И я туда загружала все свои работы. И так вышло, что, конечно, сарафанное радио, да, видят, что, о, девочки с косичками на работе, и начали спрашивать, кто их плетет. И так получилось, что одним прекрасным утром у меня собралась очередь на плетение. Менеджер просто был в ярости, потому что все официанты стояли и ждали, когда я заплету следующую. И тогда я получила свою первую зарплату за прическу. Это было $5. И так я поняла, что на любимом деле, в принципе, на хобби, да, можно его в будущем превратить в профессию и уже зарабатывать. По возвращению в Челябинск я уже другая вернулась в Челябинск, потому что я поняла, что я не хочу жить в России. И второе, я решила продолжать свое хобби. Я заказала плойку, начала тестировать локоны на своих девочках. Мы жили в общежитии, и у меня было много девочек, которые у меня под рукой, мои подруги. И я крутила на них локоны. И меня, знаете, что удивило? Что у одной держится долго, она ходит с ними 2 дня, а у другой распадается буквально за 2 часа, буквально на моих глазах. И мне стало интересно, почему так и что делать. И в то же время я искала уроки на YouTube. Я нашла Анну Комарову, думаю, что многие из вас ее тоже находили на YouTube. У нее в то время были самые хорошие уроки по прическам. Я смотрела, садила девочку, смотрела, делала то же самое, что она делает, но в итоге у меня получалась совершенно другая прическа. И, в общем, столько вопросов, ответов нет. Я поняла, что мне нужно записываться на обучение. И так я нашла свое первое обучение по прическам. Это был 2017 год, обучение было групповое, где-то было в группе 8 человек, и оно стоило, если я не ошибаюсь, примерно 12 тысяч. Я отработала локоны и пучок, вы сейчас увидите здесь где-то, зацените челку, но тогда мне казалось, что это просто вау, круто. И, конечно, после обучения я начала еще активнее отрабатывать на своих девочках, и даже на 4-м курсе, когда был выпускной, у меня уже девочки записывались на прическу. Тогда я их, по-моему, делала за 200 рублей. То есть я сделала своим девочкам прически, а сама пошла с прямыми волосами, потому что не успела. Но зато у меня был макияж, хотя лучше бы не было его. Хочу передать привет, поблагодарить всем моим моделькам во время университета. Спасибо вам огромное за доверие. На 4-м курсе университета меня также не отпускала мысль
переехать в другую страну. Андрей меня тоже поддерживал, он теперь мой муж, а тогда он был моим парнем. И мы начали искать страну, где бы мы с ним хотели жить. Нашли Чехию, нашли вакансию тоже по инженерии, но немного другая сфера. И, конечно же, мы провели собеседование онлайн, поговорили на английском языке, показали, что вот у нас будут дипломы инженеров, что у нас дипломы по английскому языку, переводчиков. Нас приняли, но сказали, что вам нужно будет учить чешский язык, чтобы работать, и некоторую другую техническую информацию, потому что сфера чуть-чуть другая. Мы подумали, что хорошо, занялись подготовкой документов, нужно было сделать переводы наших дипломов, переводы остальных документов, страховку оформили, подготовили целый пакет. Мы собирались оформляться по Blue Card, это рабочая виза. Мы закончили университет, получили наши красивые дипломы, записались на собеседование Чешской Республики, консульства в Екатеринбурге тогда было. И довольные сидели, ждали, учили чешский, Андрей учил, а я так. И поэтому мы решили переехать поближе в Екатеринбург, поближе к этому консульству, потому что, в принципе, в Челябинске нас уже ничего не держало. Мы переехали в Екатеринбург, у нас было 3 свободных месяца перед собеседованием на визу, и Андрей решил подработать в это время, найти работу по специальности, а я подумала, что я попробую подрабатывать на прическах и также буду учить чешский язык. Я выложила объявление на Авито про прически, что я делаю красивые прически, приложила фотографии, стоимость была, если я не ошибаюсь, где-то 200 рублей, и у меня были клиенты в Хаяте, в Екатеринбурге. Это такой роскошный отель по моим тогдашним меркам. Я помню, как я туда приехала на такси со своими стайлингами, инструментами. Там было 2 женщины, они собирались на корпоратив. Одна из них попросила вроде какую-то укладку, а другая низкий гладкий пучок. В принципе, это классическая прическа, но я не знала, как ее делать. И у нее был еще вот этот вот валик. И я совершенно понятия не имела, как его приделать в прическу, в какое место, как его перекрыть волосами. И я помню, что я под предлогом в туалет вышла и открыла YouTube и начала просто искать, как делать эту прическу. Но в итоге я вышла, вроде что-то там как-то прикрутила, намотала, украшение ей поставила, все понравилось, слава богу, всем все понравилось, но у меня-то осадок остался, потому что для меня это был стресс, и я решила, что все, нужно еще одно обучение, чтобы я знала больше именно техник сборки. Я начала искать обучение, курсы, листала Инстаграм, и мне вышла реклама, онлайн-курс за 2 900, если не ошибаюсь. Я зашла на страничку и увидела, что это Бабаевский. Там были такие роскошные прически, я никогда таких не видела, таких объемных, красивых. Это просто что-то совершенное тогда было для меня. И я подумала, конечно, я запишусь. А потом думала, что он в Москве, заметила Екатеринбург. И я такая, Екатеринбург, минуточку, я же тоже в Екатеринбурге. Узнала про стоимость, тогда 5-дневное обучение стоило 40 000, огромная сумма. Я посоветовалась с Андреем, он меня поддержал. Я подумала, что если мы, например, поедем в Чехию, полетим в Чехию, если вдруг чешский я так и, на уровне А2 где-то выучила, я подумала, что если вдруг у меня не получится работать по специальности, если вдруг меня там уволят, то я смогу работать, зарабатывать на прическах. 12 августа 2018 года. Я помню тот день, как сегодня, потому что я была такая довольна, я шла на обучение. Нас было примерно 20 человек в группе. Я была просто в восторге от обстановки. Такой роскошный, огромный салон, красивые модели в платьях с макияжами, прически. Это просто нечто. Мы отрабатывали каждый день по 3 прически. Первые 2 на манекенах, а 3 была на моделях. И, конечно, вокруг меня были люди уже с огромным опытом. У кого-то опыт был 20 лет, у кого-то 10. А я, считай, такая сырая, которая на YouTube смотрела прически. Некоторые прически я даже не успевала доделать до конца. Настолько было сложно. Но я не отчаивалась, работала в своем темпе, наслаждалась каждой минутой там. Я просто летала. И мне кажется, все это видели, как я довольна. И когда обучение подошло к концу, мне при вручении диплома Джейхун Закирович предложил остаться работать в команде. Все были в шоке. Там даже кто-то сказал, почему она, я живу в Екатеринбурге, она тут только приехала. Но, предложили там
мне, я тоже была в шоке, потому что были другие планы. Он сказал: подумай до 1 сентября и дай свой ответ. И тут, словно знак свыше, Андрея пригласили на работу в Униматик. Помните, да, где я мечтала работать, когда училась в университете? Так вот, его пригласили туда, на перспективную должность. И тут такое предложение, да, мы так сели, подумали. И, в принципе, Екатеринбург нам понравился. Он очень чистый, люди там ходят, улыбаются. Мы подумали, может быть, давай попробуем остаться. Лучше, как говорится, синица в руках, чем журавль в небе. Купим квартиру, будем спокойненько жить в Екатеринбурге, да, родители рядом. О, Белка, Белка, классно. Белка, иди ко мне. И я начала работать в салоне, когда моя мама узнала, что я отказалась от такой престижной должности инженера, да, а променяла ее на парикмахера, потому что, ну, тогда еще не было как бы популярно, да, как сейчас, типа визажисты работают на себя, парикмахеры. Тогда просто ты вот парикмахер, никакой ты не стилист по прическам, а просто в какой-то парикмахерской. Такое было представление. Я с ней разговаривала, но это не помогало. И чтобы ее не расстраивать, я решила, я попробую совмещать. И поэтому в Екатеринбурге я стала искать работу также в технической сфере, например, с графиком 2/2, но чтобы у меня была возможность и там поработать для души, да, и там поработать для мамы. Но, к сожалению, так не получилось, потому что меня уже брали на предприятие в качестве инженера, говорили: да, конечно, нам нужны такие кадры, давай, вот зарплата хорошая, будешь работать и инженером. Я говорю: я хочу график 2/2. Они говорят: ну, нет такого графика. Можешь быть, конечно, пониже, там, каким-то технологом с графиком 2/2. Я, в принципе, подумала, ну, хорошо, буду тогда технологом и буду 2/2 работать и там, и там. Поговорила с Джейхуном Закировичем, и он сказал, что с таким графиком, к сожалению, не получится работать в салоне, потому что, ну, вы сами понимаете, да, клиенты, там, пятница, суббота. Также у него были выездные мастер-классы, а так как я знаю английский, я могла бы и переводчиком, и ассистентом, в общем, везде с ним летать, работать, помогать. Поэтому мне пришлось выбирать, и я очень долго мучилась. Помните тот момент, когда я вам сказала, еще вспомните мою сестру Лилю? Я позвонила ей, и она мне сказала, что, слушай, делай, что ты хочешь, что тебе подсказывает твое сердце, никого не слушай, потому что это твоя жизнь. Но маме с тетей Катей не говори, что это я сказала по секрету, чтобы ей потом не попало. Я послушалась и так и решила, что сейчас я буду работать, как мне нравится, да, как меня зовет душа. А если что-то не получится, никогда не поздно пойти обратно на завод, никогда не поздно вернуться, все равно выход есть всегда. Но если я не попробую, я потом уже точно не вернусь, у меня уже, скорее всего, точно будет совершенно другая жизнь, как по колеи. Поэтому решила, что пробую, остаюсь. В салоне я совмещала в себе много должностей: и ассистента, и переводчика, и стилиста по прическам. Также я преподавала, там, обучала прическам. И была очень трудолюбивым, потому что я помню, даже когда выходной, я всегда шла в салон со штативчиком, с телефоном, звала модель, мы снимали там разные видео для Инстаграм. И помню, что администраторы говорили: ну что, опять ты, ну сколько можно, типа, отдохни каждый день в салоне, по несколько моделей. Но я прям очень хотела, чтобы у меня был красивый профиль, чтобы красивые работы у меня были, поэтому я очень много собирала моделей. В 2020 году наступил коронавирус, все были в шоке, все сидели дома, взаперти, а у меня руки-то чесались, мне хотелось что-то делать. Ну и как тут? Только на себе, поэтому я завела YouTube-канал, у меня было много страхов. Мне всегда казалось, что YouTube может завести только тот, у кого профессиональная камера, какая-то там подготовка, свет, еще что-то. А у меня не было ничего. Ну и я подумала, что дома сидеть, бесполезно, да? Попробую, заведу, а там посмотрим. И первые мои видео, вы можете пролистать, первые видео я снимала, как сделать себе прически, какие-то пучки, хвосты, снимала обзоры на свои инструменты, утюжок показывала. И все это делала от души.
И потихонечку у меня там было 100 просмотров, 200 просмотров, я так радовалась. Но на протяжении 1 года я прям помню свое упорство, что я прям 3 раза в неделю, не в неделю, в месяц выкладывала видео, прям старалась, проходила обучение, какие-то курсы там по YouTube, какие ставить хэштеги, какое писать заголовок, обложки. Старалась на протяжении года. У меня, ну так, знаете, средненько, то есть даже на монетизацию я не выходила. И я уже думала, что ну а зачем, блин, что мало просмотров, особо подписчики не растут, там где-то, ну 2000, наверное, у меня было за год подписчиков, просмотров тоже где-то там 2000 просмотров было на видео. И я уже начала сдаваться и думать, да сколько можно-то, особо никакой обратной связи нету. И тут у меня случилось просто знак свыше, потому что одно видео у меня залетело, и оно начало просто расти, просто на глазах. И я такая, вау, как круто! И дала себе еще один шанс, что, типа, смотри, вот, выстрелила, давай еще делай. И так я, собственно, продолжала выпускать видео, и до сих пор этот YouTube-канал, вот я очень рада, что я тогда не забросила, потому что благодаря этому каналу у меня есть вы, кто меня смотрит, моя аудитория, мои ученики, коллеги. Я очень рада, передаю всем огромный привет и продолжаю рассказ. Я работала в салоне 3 года, и на каждый год был контракт. И просто когда спросили в следующий раз, кто будет подписывать контракт, я не подняла руку, потому что я уже думала о переезде. Я отказалась продлевать контракт, поэтому была вынуждена уйти из салона в свое свободное плавание. Это был 2-й раз, когда я начинала с нуля. А почему с нуля? Потому что у меня был популярный Инстаграм, куда я грузила своих моделей, видео, но мне не дали его забрать, потому что посчитали, что все клиенты, да, наработанные, это аудитория салона, это не моя аудитория, поэтому мне пришлось его удалить, потому что я не конфликтный человек, для меня лучше избавиться от этого, да, начать с чистого листа, чтобы мне также было легче. Поэтому я приняла такое сложное решение, завела новый Инстаграм. Если вы пролистаете вниз этого Инстаграма, вы увидите, что это был мой личный профиль, там не было никаких причесок, потому что я начинала с тем, которые удалили. Если вы пролистаете, вы увидите мою молодость и университетские годы. И потом я решила, что хорошо, я буду вести все на одной страничке. И так даже получилось лучше, потому что на одном аккаунте легче вести и личную жизнь, и рабочую, потому что легче уделять внимание на какую-то одну страничку, да, без этого расфокуса. Поэтому, если вы сомневаетесь, какой Инстаграм вам вести, 2 аккаунта или несколько, я всегда рекомендую 1, чтобы весь фокус, вся энергия шла именно на него. При этом с каждым годом возникало чувство тревоги, такое ощущение, как будто тебя просто накрывает куполом. Эти санкции, черные списки недружественных стран, режим, который бессменный. И мы снова начали думать над тем, чтобы переехать в другую страну. Андрей начал искать работу, нашел в Польше по такой же специальности, подготовил документы, также все перевели теперь уже на польский язык. И он полетел в Польшу первый, проведать здесь обстановку, потому что он был здесь только когда учился в школе давным-давно, а я вообще в Польше не была ни разу. Поэтому мы решили, что он полетит первый, посмотрит, как тут вообще все, а потом уже я к нему прилечу. И он улетел в Варшаву, а я улетела в Нью-Йорк к моей подруге Синаде. Она меня уговаривала там остаться, переехать в США с Андреем, потому что там классные перспективы. Да, действительно, там у меня даже девушки мне писали, хотели записаться невестами. Но дело в том, что если переезжать в США, это опять же очень долго, очень дорого. У Андрея визы США нет. Да и по работе ему было бы сложно, потому что, чтобы работать там инженером, там совершенно другие ГОСТы. Поэтому много сложностей. А я со своей специальностью могу работать в любой точке мира, потому что везде есть невесты, все хотят выглядеть прекрасно, прически, укладки. Поэтому я вернулась к нему, я приехала к нему в Польшу, в Варшаву, уже сюда.
Ну, конечно же, первый раз я была здесь, для меня здесь было все ново. И, конечно же, первый месяц у меня была здесь депрессия, потому что я совершенно никого здесь не знала. И это, собственно, третий раз, когда я начинала с нуля, потому что, несмотря на то, что у меня был уже новый мой Инстаграм, да, я также снимала модели, прически, видео, но когда ты прилетаешь в совершенно другую страну, тебя никто не знает, и не важно, что у тебя такой классный Инстаграм. У меня там было где-то 5000 подписчиков. Все равно никто тебя не знает, клиентов у тебя нету. Я начала потихонечку знакомиться с визажистами, собирать с ними моделей. Это Наташа, Карина, Таня, Радмила, визажисты. Всем привет! Если вы смотрите это видео, напишите комментарий. Вы помните, как мы первый раз с вами собирали моделей? Первая моя фотосессия, где я работала в Польше, это была фотосессия обучения фотографов. Там было 3 модели и около 10 фотографов. Я делала прически для моделей, и таким образом потихонечку, да, там все друг друга отмечали, это было бесплатно, и за счет этих отметок про меня уже начали потихоньку узнавать. И та модель, одна из 3, ей так понравилась прическа, которую я сделала, и она мне сказала, что, блин, как жаль, что ты так поздно приехала, потому что я уже договорилась с другой девушкой на прическу, я бы очень хотела, чтобы это была ты. И в итоге она поговорила с той девушкой, и она была не против, потому что она и визажист, и стилист по прическам, то есть она осталась делать прически для гостей, а прическу для невесты делала я. Так что все хорошо, все в хороших отношениях. Это была моя первая невеста в Варшаве. Вот так вот, за счет всегда принимайте участие в каких-то фотосессиях, каких-то движухах, даже бесплатных, потому что за счет этих отметок у вас будут первые новые клиенты. Клиентов тогда у меня было очень мало, и я искала подработку в салонах. Я прописала в Инстаграм на страничке салонов, что я могу делать прически, если вам нужно, то напишите, я приду, сделаю, конечно же, за процент. Первый салон, где я нашла подработку, я подъезжала под клиента, мне прям писали за день, и я подъезжала. И я получала от этого от 80 до 120 злотых с одной прически. Я уже не помню, сколько стоила прическа, может быть 200-250, не помню. То есть моя первая зарплата с прически была минимальная 80 злотых. Вот с этого я здесь и начинала, собственно. Даже несмотря на то, что я уже делала классные прически. И первое время я звала своих моделей домой к себе. Пока Андрей был на работе, я звала их к себе домой. Даже уверена, что эти модели смотрят сейчас это видео. Привет вам, девочки. И делала прически, также снимала видео на YouTube. И когда уже начали потихонечку приходить клиенты, первых клиентов я тоже приглашала домой, но я их предупреждала. Вот. А потом я начала искать помещение, чтобы мне можно было какое-то достойное место, куда бы я могла приводить своих клиентов. И нашла аренду на час. И, собственно, там и начала принимать клиентов. И до сих пор я в этом салоне провожу обучение. Ну вот на данный момент, да, сегодня ноябрь 2023 год, на данный момент я в этом же салоне провожу обучение. Вот такой вот на долгий срок. Первое время, конечно, у меня были русскоговорящие клиенты на английском языке. На польском я работала с переводчиком, спрашивала, как там повыше, пониже. Но я понимала, что если я хочу остаться здесь, то мне нужно учить польский. Я записалась на обучение, и с нарастанием уровня моего польского у меня начало появляться больше, да, польских клиентов, девушек, невест, женщин, мам, бабушек. То есть я уже начала погружаться в эту сферу, и теперь у меня, наверное, где-то 50 на 50. Вот так вот. И польский, русский, чуть-чуть тех, кто говорит по-английски. И еще, наверное, вопрос, который вас интересует, как я начала работать с селебрити. Собственно говоря, Инстаграм, потому что ролики, которые я снимаю, залетают в топ, их видят, да, и все равно кто-то советует, например, в разговорах, да, что, о, вот есть Лена Бик, она делает классные прически. Собственно, так, по сарафанному радио, если упорно работать, да, если оттачивать свое мастерство, то люди это видят и рекомендуют вас, и ваше к вам придет. Я оставляла окошко в Инстаграм для ваших вопросов, но их поступило так много, что я решила, чтобы ответить развернуто, мы будем снимать уже отдельное видео. И поэтому оставляйте ваши сердечки, подписывайтесь на канал, потому что мы здесь реально мерзнем, чтобы это видео получилось красивым, интересным. Для вас поставить лайк — это всего лишь 1 секунда, а для меня это обратная связь и огромная мотивация, чтобы продолжать снимать ролики.
Когда это видео наберет 300 лайков, я загружу следующую часть. Надеюсь, что вам понравилось. И до новых встреч!